Как батько будували э, трубы на котельную? Ну, значит, во-первых, сначала мы знаем диаметр какой внутри. Например, эти трубы, которые мы в рудном строили, самые высокие были в Союзе. 220 метров высотой. Где-то внизу. Ой, снаружи. Они были 17 метров, а под конец 11. Снаружи, это межновозди внизу, самому самом у они были 17, да, да. Да, 17 диаметром. И это начиналось с железобетонного. Железобетонный, например, толщина стены, например, железобетона, но... 90 сантиметров. Это был наружный кожух из железобетона? Кожух, да, железобетон. Ставила опалубку, да? Конечно, да. да, и, да. и заливали? Заливали, по пояс прошли, например. Ну, рисовку ставим и дальше. Вот. А потом, значит, это... Э это, забутовку делаю. А в середине был шамотный кирпич целый. Нет, специальный неупорный кирпич. Ну... Он прочность должен выдержать. Потому что демарь, демар, эти, эти трубы с печей, они, блядь, 220 метров. Высотой, Высотой, да. Нема они не ни в союзе не было. Вы еще и не было, ниже в рудном месте, да? В, да? в рудном месте и вообще в союзе. И мы этот строили долго-долго. Ну, например, месяц, два, три. Угу. Вот. С и... рештовка была? Середки. Трубы, да? Середки. Центральная ось шла по середке. И, ну, железный пруд, например. На пруд кольцо одевается и идет идешь на метр, например, 10, 12 миллиметров. Зменьшувало? Да, сменшевали. Диаметр? Да. Ну, я не знаю, рахувати, ты сам можешь подрахувати. 220 метров с меньшей... Nee. зменшили з 17 на 11 метрів. О, да? о. Я зрозумів. А на який розчин клали цеглу? Цеглу, цеглу теж.